Устранили проблему с дафом Я сходил, поел и можно ехать дальше. Так что, оп, я уже в салоне за секунду. Это что-то бах какой-то. Кафе. Да. Оп. оп, и ошибки нет. Можно ехать дальше без ошибок. Дули нам осталось, но не панты, но... 2300 км. Так что надо не медлить. Поехали.

Ну, поехали. Да, да, да. Я сейчас буду спать. Долго. Я не хочу ехать. А вот просто не хочешь. хочу. Хочу на стоянку спать. Дякую Коли тримаю то відчуваю гордість за своє. Бо ж картоплю вирощуємо ми, українські фермери, щоб разом з вами насолоджуватися відмінним смаком. Лейс український. Від поля до фильм решил стать взять чая кого нибудь вот поехали, поехали поехали пойду чай возьму все ребят взял чайка чай взял вылетаем. Да, ночь надо будет. Ну, я к ночи я сказал. В обед. У меня загрузка. А выгрузят, когда я уже приеду. Как бы сразу. Начну быстро выгружать. Так что, можно не спешить. Ну, Ладно, не Включил да, канал. Диман а Дальнобой. И буду смотреть. Что? Я смотреть. Что, что Ладно, Поехали тоже а, едет, ну и, прицел, и ну, я, я еду. Поехали. Так, ребят, сейчас доедем до Бога не добрано. Стану чуть посплю и дальше буду ехать. Так что такие вот дела. Ребят, я стою на заправку. На и спать. Ну, чуть посплю. Даже на, датспром, а на стоянку. Так что стою. Чуть посплю и буду ехать дальше. Так что увидимся позже. Выезжаем. Я чуть поспал. поехали заводим наш и будем ехать

1800, не знаю, Нет, 2000. 2000 у нас там тысяча километров. Нет, две тысячи километров. километров. Нам осталось. Мне надо тысячу хоть проехать, чтобы эту не забрать и что проводить и все. Да нет, так что поехали. Ух ты, уй-ой! Вс нормально. Видим. Проезжаем по через... ну, короче, поселок и пить. Через. Ну, кросик, щеки с поселок. Ребят превысил скорость, остановили меня на пусти ДПС, вы, выписывают штраф. Как-то так. Как и пипец. Вот и все. Ну вот и все. Вот и все. Я это знаю. Забрали. Все. Он дал штраф. Надо потом платить. Как бы тысячу сто ладно, погнали. Упс. Ребят, я был. Сейчас 1600 км осталось. И мы на месте. Упс. И все. Панты осталось. Поехали. Так, ребят, здесь 1400 км осталось. Все на месте. Так что будем, уже искать где-то стоянку, может, доехать до конца, не знаю. Так что подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока-пока. Удачи в пути.